Техника аускультации легких, Кромбайф Ренат 489 УМ. Правило аускультации легких. Помещение должно быть теплым и тихим. Пациент должен находиться в вертикальном положении, стоя или сидя. В лежачем положении аускультация проводится только при тяжелом состоянии больного. Также пациент перед проведением аускультации должен оголить свой торс по пояс. Также аускультация проводится в строго симметричных точках. Так, и перед аускультацией врач должен надеть маску и произвести обработку антисептическую аускультативной головки и оливок фонендоскопа. Сама аускультация проводится, получается, справа налево, либо же с здоровой грудной клетки на больную. Пациента я прошу стоять ровно и дышать через нос. Первая аускультативная точка – это над ключичной ямки. Выслушиваю всю фазу дыхания, то есть и выдох, и вдох. Далее перехожу на первое межреберье по среднеключичной линии. Справа, налево. Второе межреберье справа, слева. Третье межреберье. Четвертое межреберье справа. На левую грудную клетку я не перехожу, так как там находится сердце. Выслушиваю пятое межреберье справа. Далее мне нужно провести аускультацию сбоку. Я прошу пациента завести руки за голову и закрепить их там. Первая точка аускультации сбоку – это, получается, третье межреберье по средней аксиллярной линии. Четвертое межреберье по средней аксиллярной линии. Далее идет пятое и шестое межреберье по передней аксиллярной линии. Шестое межреберье. И шестое и седьмое межреберье по задней аксиллярной линии. Далее я прошу пациента повернуться ко мне спиной и начинаю выслушивать надостистую область лопаток. Далее прошу пациента зафиксировать руки на грудной клетке для расширения межлопаточной области и выслушиваю межлопаточные пространства. Далее спускаюсь под угол лопатки, выслушивая седьмое, восьмое, и девятое межреберье. Во время проведения аускультации врач должен стоять, получается, спереди и справа от пациента. И сначала определяется тип дыхания, а потом уже выявляются патологические аускультативные звуки.